Всем привет, друзья! Иногда на Альфах, RX, GX и подобных мопедах случается одна неприятная вещь. И вот как это звучит, когда мопед работает. Чтобы устранить эту проблему, нам нужно разобрать крышку бензобака. Сразу рекомендую это делать на какой-нибудь тряпочке, ибо в ней много пружинок, которые очень легко теряются. И первым делом нужно выкрутить два винта. Далее очень аккуратно снимаем эту деталь, ибо под ней находятся пружинки, которые уже повыскакивали. Далее вытаскиваем уплотнитель, вот он, и вытаскиваем еще 4 пружинки. Следом нам нужно будет вытащить уплотнительное металлическое кольцо, под которым скрывается уже резиновое кольцо. Ну и наконец остался последний шаг. Нам нужно чем-то острым и тонким поддеть фиксатор личинки, чтобы ее вытащить. Оп. И аккуратненько ее вытягиваем, чтобы у нас не потерялась вот эта вот пластинка. И как же я буду решать эту проблему? А все достаточно просто. Уже давно на маркетплейсе я прикупил вот такой набор резиночек на все случаи жизни. И отсюда мне понадобится резиночка на 10 мм. Значит, берем личинку, берем эту самую резиночку и просто натягиваем ее на личинку до самого конца. Вот так. Теперь собираем все в обратной последовательности. Нам сейчас нужно будет придержать вот этот вот замочек. Значит, сразу куда замочек ориентируем. Здесь у нас есть вот такое углубление, где он как раз таки ходит. Так, все. Как замочек сработал, теперь можно собирать все в обратной последовательности. Устанавливаем резинку. Далее шайбу. Теперь ставим в посадочные места пружинки. После пружинок ставим уплотнительную манжету. Теперь ставим вот такую вот шайбу с отверстиями. Ориентируем сразу же на отверстия, в которые вкручиваются винты. Далее теперь очень сложный момент. Нам нужно установить пружины в замке. Вот так вот. И ставим их. Вот, то есть замки у нас должны вот так вот ходить. И осталось установить последнюю деталь. И важно, конечно же, чтобы это все у вас не развалилось. Видите, у меня развалилось, с первого раза не получилось. Где-то с третьего раза мне удалось установить замки. Вот они срабатывают. Теперь осталось только закрутить винты. И замок будет собран. Вот она наша крышка. Теперь как ее нам нужно закрывать? Поворачиваем. У нас зависли замочки. Аккуратненько вставляем. Придавливаем. Проворачиваем ключик, все. Вот теперь с такой особенностью ее нужно будет открывать. Вот видите, зависает все. Обратно вернули, провернули, все. Ну и теперь давайте проверим, трусится ли наша личинка. Ремонт считаю успешным.